В условиях санкций, когда нельзя привезти отопительное оборудование, а именно печи с Европы, Германии, Чехии, Польши, Норвегии, мы в России произвели собственную отопительную печь под брендом печи Мельника София 11. Мы сейчас топим, и у нас уже топка полностью очистилась. Мы делаем вещи. Самое важное, в печи необходимо понимать ее технические характеристики. Мощность отопительного прибора от 10 до 12 киловатт заявленные. То есть можно отопить помещение от 100 метров квадратных до 120 метров квадратных. Это в осенне-весенний период, а в зимний период от 50 до 60 метров квадратных. Что касается массы, вес отопительного прибора 400 килограмм. Позволило нам снять такой вес благодаря теплонакопительному камню, который облицовывает полностью каминную топку. Теплонакопительный камень талькохлорид толщиной 4 сантиметра вот здесь. Все плиты, они толщиной именно 40 миллиметров, что позволяет накапливать себе тепло и даже когда у вас впоследствии печка не работает, отдавать его в помещение. Габаритные размеры. Общая ширина камина 800 мм, высота 940 мм, глубина 450 мм. То есть печь-камин смотрится полноценной каминной топкой практически, потому что стекло вытянутое и немножко сплюснутое сверху и снизу. Это позволяет нам дать именно хороший каминный вид, что многие заказчики, кстати, меня просили, потому что модель 10 и 12, у них там все-таки стеклышко вытянутые. Вот по подсказке можете пройти, мы там тоже снимали ролики. А что касается именно 11 Софии, то мы сделали именно каминный вид. Поэтому ее сложно назвать печью-камином, и также сложно назвать именно камином, поэтому что-то между печью, камином и камином. Если вы спросите, чем топить печь-камин, то я вам скажу: твердое топливо, а именно дрова. Сейчас, именно в данный момент, я использую березу, камерные сушки 9% влажности. Это максимально хорошее топливо для любой отопительной печи. Но также можно использовать и дрова естественной влажности, которые находятся, скажем так, у вас в дровнике около полугода. После этого они там опускаются до процентной влажности около 20, и, соответственно, тоже можно их использовать для горения. То есть я рекомендую именно деревья лиственных пород. Очень важный момент: отопительная печь подового типа, то есть снизу у нас под, нет колосника, который сжигал бы дрова максимально быстро. И именно поэтому укладываем мы дрова следующим образом: снизу максимально широкие, толстые, и чем выше мы подходим к вершине, тем мы уменьшаем толщину дров, вплоть до небольших щепок. И распаливаем мы именно сверху, потому что воздух в печи, в подовых печах, подается именно сверху вниз. Тем самым у нас горение сверху вниз распределяется по всем дровам. Сверху щепки схватываются, и чем ниже доходят до крупных мощных дров. Благодаря этой технологии, именно подовому режиму горения, печь-камин София 11 может работать с одной закладки в режиме длительного горения до 3 часов. Из плюшек. На самом деле отопительная печь очень технологична. То есть это не просто какой-то квадрат, где внутри наложен шамот и она как-то горит внутри. Нет. Разработали специальную систему подачи воздуха извне, подогреваемую задним корпусом. То есть использовали систему рекуперации, которую используют вентиляционщики, для подачи именно уже горячего воздуха непосредственно в топочную камеру. Потому что главной моей задачей было поднять температуру горения внутри в топке, а именно плюс 400 градусов по Цельсию. При этой температуре сгорают все дрова без исключения, оставляя просто сухую золу. Тем самым мы имеем очень высокий коэффициент полезного действия. А также благодаря рекуперации мы понижаем температуру дымовых газов порядка 230-240 градусов по Цельсию на выходе из печи. Это именно вот здесь. Это позволяет нам по европейскому классу характеризовать печь как А+. Внутри, хоть и топка стальная, но она внутри уложена шамотным кирпичом. Шамотный кирпич толщиной 40 мм и полностью закрывает стальную часть, тем самым удерживая температуру именно в себе. И плавно передавая ее непосредственно на сталь, а потом дальше уже аккумулируя на теплонакопительный камень талькохлорид. Печь регулируется всего лишь одной заслонкой, то есть не нужно мудрить, не нужно придумывать огромное количество крепежей, как это делает, к примеру, тот же камин, там по 4-5 заслонок, и просто можно запутаться. Одна заслонка, ею может пользоваться хоть даже ребенок. Потянул на себя,
печь работает. Закрыли, уменьшается подача воздуха в камеру и, соответственно, уменьшается горение. Чтобы поднять коэффициент полезного действия печи, необходимо обязательно подавать дополнительный кислород в камеру сгорания на верхнем уровне. То есть, что и делает вторичный дождик. Если вы внимательно посмотрите, на задней стенке есть 8 отверстий, через которые подается кислород, уже подогретый кислород. Для чего это нужно? Внизу в топочной камере, в самой нижней части, когда сгорают дрова, они не полностью сгорают, и их нужно дожигать. Соответственно, вторичный дождик решает этот вопрос, особенно подача горячего воздуха для горения. Тем самым мы соединяем углерод, кислород и высокую температуру. И у нас происходит догорание верхней части, тем самым повышая коэффициент полезного действия как минимум на 20%. Поэтому КПД печи София 11 порядка 83-85%. Это очень высокий показатель на самом деле. Помимо всего прочего, очень важный момент. Не нужно долго ждать для того, чтобы вы получили тепло. Вы можете получать тепло буквально через 15 минут, как вы распалили печь. За счет чего? За счет развитой конвекции. То есть у нас снизу есть небольшие отверстия справа, слева, сзади, вокруг печи, которые всасывают в себя холодный воздух. Но он не подается в топку, он находится между топочной камерой и камнем. Тем самым, проходя через топку, вокруг справа и слева, и выходя уже через верхние щели, вот на лицевой части и с правой и с левой стороны. Тем самым, благодаря развитой конвекции, мы получаем уже основное приятное, быстрое тепло уже через 15-20 минут. Я уже не говорю про лучистую теплоэнергию, которую мы получаем именно из стекла, а стекло здесь просто огромное. То есть топка, по сути, 600-й серии, то есть 60 сантиметров от края до края дверцы. Ну а что касается теплонакопительных свойств. Проводили мы испытания, и эти испытания показали, что камень, нагреваясь до 150 градусов по Цельсию, дальше остывает на 6 градусов в час. Это если мы не поддерживаем температуру. Благодаря вот этой цифре, по сути, печь-камин может быть еще теплой до самого утра. Ну, к примеру, вы в 11 где-то закончили, 12 вечера, ночи, до утра, до 7-8 утра она еще будет теплая. Это очень важный момент для тех, кто хочет именно печь с теплонакоплением. Массу в 400 кг просто так не остыть. Это не чугунная топка весом 180-150 кг. Это цифра в 2,5 раза больше. Тем самым вы получаете полноценный теплонакопительный прибор, который может быстро дать вам тепло практически с первых минут горения. Помимо самой печи, я хотел немножко рассказать о том, что мы производимые печи устанавливаем в дома самостоятельно. У нас есть отдел монтажа, который занимается непосредственно монтажом, наша система обучения, которая позволяет монтажникам учиться, развиваться и непосредственно устанавливать это отопительное оборудование. О самом проекте. Так как печка весит около 400 кг, для нее необходимо хорошее основание. В данном случае у заказчицы плита, поэтому тут вопрос с весом совершенно не стоит. Поэтому можно ставить хоть печь там по несколько тонн. На будущее для людей, которых, к примеру, каркасники, а не дома из газобетона, либо свайно-винтовой фундамент, а не плита, там тоже можно ставить печку. По сути, 400 кг стоят как минимум на 2 либо на 3 лагах. Тем более под низ мы укладываем еще либо притопочные листы, либо фиброцементную плиту толщиной около 9 мм. Соответственно, мы также разгружаем этот вес 400 кг на около 1 метра квадратного. Соответственно, дом и пол спокойно удерживают этот вес. Что касается именно данного проекта, то у заказчицы плита, сверху уложена плитка. Успели выложить плитку только на месте установки печи, поэтому не судите строго о том, что сейчас здесь идет стройка, и мы вот нашли время, и заказчица нашла время для того, чтобы мы сняли этот ролик. Сразу хочу сказать, это буквально первая протопка с момента ее установки. То есть она ни разу не топилась, мы первый раз это делаем. И тут нужно понимать, что краска жаростойкая, она должна запекаться. И этот процесс называется полимеризация, когда у нас краска должна максимально впитаться внутрь в металл. И она сопровождается при высокой температуре, сопровождается выделением некого дыма. Это не дым из печи, это дым именно, она дымится сама краска на печи, когда запекается. Поэтому, возможно, вы увидите клубки дыма, которые выходят из щелей. Но не переживайте, это другое. Это запекание краски. Диаметр дымохода здесь 150 мм. Соответственно, необходимо по нормативам, по правилам, диаметр дымохода должен соответствовать диаметру патрубка печи. Соответственно, выбрали мы дымоход от компании Теплоф и Сухов. У них есть несколько серий. Выбрана серия Elite.
То есть 304-08 внутри нержавеющая сталь, 304-05 снаружи нержавеющая сталь. А внутри 50-миллиметровый изолятор. Хочу вам сказать, что этот дымоход идет в комплекте сразу же с хомутами, тем самым сохраняется гарантия при монтаже. При прохождении первого перекрытия у заказчицы не подготовлен потолок, поэтому нам необходимо было выстроить небольшой короб. Сделали мы это из деревянных досок 30 мм. И пусть вас не пугает там дерево, потому что они раздвинуты очень далеко друг от друга. Внутри разделка выполнена из скамотека. Это, по сути, один из самых лучших материалов по огнестойкости. Ну и, соответственно, это сделано с большим запасом по пожарной безопасности. И, соответственно, прошли уже на чердак. Через чердак мы также прошли дымоходом и врезались в кровлю. Кровля здесь натуральная черепица. Мы умеем делать гидроизоляцию натуральных черепиц, проблем с этим нет. Используется восстановление гидроизоляционной мембраны, это один из важнейших моментов. Также черепица стоит непосредственно на обрешетке. Эту обрешетку мы тоже аккуратно вырезаем, усиливаем ее профилем и, соответственно, сверху ее обратно укладываем. Тем самым вопросы по гидроизоляции здесь практически не стоит. Водичка дырочку здесь не найдет. Ну и, соответственно, вывели трубу на уровень с коньком, так как труба выходит на скате более 1,5 метров. Тем самым необходимо вывести верхнюю часть трубы на уровень с коньком. И все это дело над крышей заказчица попросила покрасить в серый цвет, что мы по сути сделали порошковой краской в настоящей камере запекания. Так как печь топить в интенсивном режиме постоянно нельзя, я немного прикрыл заслонку на подачу воздуха, где-то на середину. Но при открывании я очень рекомендую обратно открыть заслонку на максимум. Дверца спустя час протопки очень сильно нагрелась, поэтому имейте перчатку для того, чтобы аккуратно открыть. У меня тут небольшая рукавичка, я ее аккуратненько открою. Открываем мы медленно. Около 15 мм приоткрыли, выровняли давление между улицей и топкой и аккуратно открываем. Заметьте, при этом дым не валит в помещение. Он находится там, огонь находится там и сюда ничего не идет. Опять же, это говорит о том, что грамотно расположен отбойник и диаметр дымохода тоже подобран правильно относительно входящего воздуха на горение. Ну и теперь аккуратно подкинем. Жара очень много, просто очень много жара. Будьте аккуратны, голыми руками не подкидывайте. У меня просто привыкли руки к температуре. Если сейчас посмотреть на горение топки, то мы видим прекрасно, как из вторичного дожига выходит как будто сопло пламени. На самом деле оттуда подается кислород, и соединяясь с углеродом, недогоревшими газами высокой температуры, происходит некое такое горение, поэтому эффект сопел может быть. Внимательный зритель, когда я подкидывал дрова, увидел, что пару угольков упали из печи. И вот, как вы думаете, какая температура вот этих углей? Температура очень высокая, там даже рукой не дотронуться до них. А представьте себе, если бы они упали на какое-то горючее основание. Поэтому очень важно подготавливать пол, подготавливать основание вокруг печи и перед топкой тоже. Порядка хотя бы 50 сантиметров, а то и 40-50 сантиметров имейте перед печкой, как раз на такой случай, когда что-то может вывалиться, к примеру, из печи, и чтобы оно не упало просто на деревянный пол, либо на линолеум, который у вас, либо на еще что-то, а именно, чтобы это упало не на паркет, не на пробку и так далее, а именно на негорючее основание, на плитку. Очень важный момент для нас – это пожарная безопасность, поэтому мы подготавливаем пол, мы подготавливаем стены, дымоход, проходы через перекрытий. 90% перекрытий у нас деревянные, практически у всех. То есть редко бывает такое, что у заказчика на втором этаже железобетонное перекрытие. Да, конечно, там можно сделать алмазным бурением отверстие и пройти через него, но, как правило, мы проходим именно через деревянное перекрытие. И понимание, каким образом делать пожарную безопасность, разделку именно в этом месте, оно и гарантирует вам безопасность всего вашего дома. Заметьте, цена ошибки установки окна, не знаю, это может быть просто сквозняк, либо плохо закрывающаяся форточка. Цена ошибки неграмотно установленной печи, сами понимаете. Ну а те, кто находится в Санкт-Петербурге, либо в Ленинградской области, в Москве, либо Московской области, мы рады помочь и установить именно вам этот замечательный отопительный прибор.